После заполнения справочников организации и подразделения перейдем к заполнениям графиков работ. Графики работ в программе обозначаются справочником табели. Этот справочник можно найти на вкладке «Кадры», табели, «Предприятия», «Справочники» и «Классификаторы». Изначально в программе есть введенные графики, но если вам их недостаточно, можете ввести свои. Мы на примере несколько ввели. На нашем предприятии есть сотрудники, которые работают посменно. Сутки через двое. Для настройки этого графика используем суммированный учет. Единица измерения в часах выбирается автоматически и не изменяется. И ставим настройку «Рассчитывать нормы по табелю». Это 40-часовая неделя. На вкладке «Шаблон» у нас есть циклы дней шаблона, где мы можем указать, какой график в какой день работает, а в какой является выходным. Обязательно ставим дату начала действия шаблона, от которой будет идти отчет этого цикла. Для первого графика у нас один день рабочий, это 14 дневных, вернее 12 дневных, в том числе 2 ночных, и 6 ночных и 2 дневных. И ввели второй график работы для второй смены. Также дата начала действия шаблона с 1 марта, но здесь уже первые дни будут выходными. Здесь опечаточка, это у нас рабочие. 2 выходных и 1 рабочий. По истечении этого цикла шаблон будет повторяться. Можем ставить настройки «Учитывать праздники», рабочий день в праздник отмечать в табеле учета времени как РВ. И также здесь все необходимые настройки можете выбрать для себя, если есть кормление, если не уменьшаете на 1 час предпраздничный день и так далее. То есть для каждой смены мы делаем свой отдельный график. Также можем составить график для неполного рабочего времени. Например, это совместители. Ставим галочку, что используется неполное время. Естественно, наименование, которое вам удобно. Исходя из табеля, ставим здесь табель, по которому будет учитываться полное время, от которого уже соответственно неполное. И указываем часы неполного рабочего времени. Можем указать точность знаков по времени и указать, что 2 часа 30 минут сотрудник работает на предприятии. Я думаю, вы убедились, что настроек в программе для заполнения графиков работ великое множество. Поэтому, пожалуйста, пользуйтесь, пробуйте. Как составляется обычный график, можете посмотреть по примерам, которые уже есть в программе. А по тем, которых нет, мы с вами сейчас посмотрели. Спасибо за внимание.